Исток Дона. Привет, родимая сторонка! Мне в детском парке по весне исток опять звенел негромко среди сугробов в тишине. Девчонки фоткались на память, со мной рядом став в кружок. Пел, вырываясь из-под камня, бежал к березкам ручеек. Таких немало светлоликих, без отличительных примет. Но вот без нашего великим Дон не явился бы на свет. И мне казалось, там, за лесом, неприхотливая, без слов, летела вдали, кружилась песня славянских культовых богов. Лед, размывая тонкий, ломкий, мне признавался по весне исток опять в любви негромко, но слышно было всей стране.